Электрика 6. Проверка питания на кабеле, когда нет индикаторной отвертки. Опытным путем. Проверка фазы. Блять, кажется, нету. Фазы нет. Здесь он есть. Да. Не нравится, оно слишком узкое. Ну, по-любому есть, блядь, 100%. Вот там фаза. Блядь. По-любому фаза. Фаза. Если теперь нет. Теперь-то главный автомат вырубился. Вот. Да. Теперь как я автомат вырубил. Ну, вырубила. Кстати, Нихуя не вырубил. нет. В общем, мы обесточили всю стройку и еще 4 жилых комнаты функционирующего хостела. Сейчас нужно выяснить, почему так. Автомат в одной включен, но нигде света нет. Ну там ККБ не нужен. Посмотрим, те, которые мы отрубили.